Дома еще. Кому еще шампанское? А у меня еще есть. Давай, зайди. Молоки? Давай. Это еще вкусно. Он хотел еды. Хоть бы солдат бумажный. А там есть? Еда там еще есть, кстати. Да, у нас, кстати, еще не руками. Некоторые запасы. Он сам вспарывает гриб. Нет, это попробуй, это очень вкусно. Таня. Мы не устанем. Давайте, читайте завод. Давайте. Даже какую мотив? Модно такой пить. То есть мы видели старушку, которая сидит и играет на баяне. Мы хотели к ней подлезать, чтобы она нам играла, мы бы построились и спели. А она говорит, а вот. Старушка, когда заступили, нет, вы это самое, поближе встаньте. Смотри ко мне сюда, вот тут солнце. А, ближе, да? Да. Так, ребята, мы выступаем. Да. И умер Ижорский завод. Перестали печи гореть, прекратился завоз и отвоз, не сверкает медовая медь, не стрекочут живо станки, не стучат оглушительно молоты, не сменяют старцев сынки, не льется ворота молодость. Правильно я мотив? Да, мы можем по очереди. А да. Давай я следующий, а ты да по очереди пить. Загнивают в конторах бумаги инженеров, бухгалтеров труд. И какие-то люди-макаки прут с завода остатки труб. Теперь ты поешь. На руинах вырос бурьян, здесь когда-то кипела жизнь. Фрезеровщик бывший пьян, без работы дома лежит. Ему нравился шум заводской и кипенье науки и техники. Ему нравился ритм простой и отвертки в руках у сверстников. А теперь он остался один, избежал он паленой водки. Осторожно идет в магазин. Апельсиновую пьет отвертку. А недавно его друганы позвали на кладбище сторожем. Вот где жизнь процветает страны, вот где крошку склюнет воробушек. Город Колпино спит за рельсами, сторож Коля спит на посту. Все знакомые покойнички местные, сторож Коля здесь как в цеху. И весна сменяет зиму, снова верба рождает пушок. Сторож Коля с вином повинный вспоминает завода душок. Как Ижорский завод безобразно в небо синее дымом чадил. А теперь вот машинки по трассе все бегут, сколько в них сил. И сменились как-то люди, где открыта искренность глаз. Эгоисты в своих машинах упрямо жмут на газ. Ижорский завод жратва пожрала, сажал потребительский класс. Дядя Коля в тихой сторожке часто снятся завода гудки. Его пальцы во снах восторженно нут детали стальных винильки. Ему как-то приснилась покойница баба Шура у южных ворот и велела ему успокоиться. Ижорский завод оживет. Дядя Коля не верится в это. До корней ужин крупный завод. Дядя Коля бдит до рассвета. То всплакнет, то отвертки глотнет. И гуляет утренний ветер среди тихих покорных могил. Среди тех, кто страну проворонил. Среди тех, кто завод загубил.